Всем привет, гости и подписчики канала. Пригнали машину Hyundai Sonata. На прошлой неделе поменял шаровые, но не досмотрел. У человека клацало с левой стороны. Еле нашел, что клацало. Сейчас буду показывать, будем менять. Такая Hyundai-ка, не знаю какой год, но видно, что из свежих. Занимает в принципе весь гараж. Гараж у меня 6×5. Ну, места не осталось вообще. Такая по салону вся красивая. Ну ладно, давайте к работе. С левой стороны у него клацает. Сорвали колесо. Сейчас поднимем машину. В общем, что мы на ней будем менять? Сайлентблоки передних рычагов, передний, задний, левая сторона. Почему-то вот этот развалился полностью. Там стоит подрамник, его не видно, что его прозевал. И еще проехался, гудит левый подшипник. Такой план работы. Не знаю, какой пробег машины. Ну, такое ощущение, что граната не снималась. Ржавая, но тронулась, что тоже радует. Сейчас откручиваем болты на стойке, откручиваем суппорт, все это убираем. Убираем АБС. В общем, надо снять кулак и надо снять передний рычаг. Задние сайлентблоки тоже подорваны, а разорваны вот этот. Вот не видно его, прозевал я его, конечно. Сейчас будем все снимать. Вот так выходит граната, когда на заводе никто ее не мажет. Но она хоть тронулась. Заливаю еще уксусом. Мы-то помажем, конечно, все, но первый съем трудный. Уже осталось вытянуть гранату, болты все откручено и отсоединить, вот тут выдавить АБС. Я ее все открутил, чтобы на пол кулак положить. Не буду как-то пробовать его вытягивать. Да идет по чуть-чуть. Не хотела у нас выходить граната. Нашел гайку похожую. Это чуть шире, чтобы эту не портить. Закрутил по резьбе до конца резьбы и выбил кувалдой. С кувалды пошла, с молотка чуть-чуть и стала. Сейчас откручиваем гайку и снимаем кулак. Вот поэтому не выходила. Вот граната какая. Сейчас промажем все тормозной жидкостью, а потом помажем негровым. Теперь надо вытянуть АБС, датчик АБС, чтобы он нам не мешал менять подшипник. Разбираем поворотный кулак. Болты скобы суппорта еле открутились. Болты крепления диска тормозного. И самое интересное, что диск не сходит. Сейчас будем мы его сбивать через деревяшку. Прокручиваем и стукаем, чтобы не повредить сам диск. Вот эта сторона. Все, должен слезть. Все, диск сошел. Диск сняли. Теперь выбиваем наставку. Попадаем по центру ступицы и бьем. Все, она выскочила. Да, подшипник, ну это уж сухой, наш рыжий. Обойма со ступицы не сходит. Стукал. Сейчас подогреем и на горячую попробуем сбить. Вот так вставляем зубильца и стучим молотком. Обычно слазит. Тут не хочет. Сейчас прогреем и будем сбивать. Кольцо штопорное еле вытянул. Не так просто его зацепить. Потом дальше покажу, как оно тут стоит, что даже зацепиться не за что. Вот тут оно внутри стоит от гранаты. Тут подшипник выпрессовывается в одну сторону, только вовнутрь. Берем наставку по диаметру, вот так, чтобы по корпусу было ровненько. И теперь его просто выбиваем с той стороны внутрь. Старый подшипник еле выбил. Сидела в такой натяг. Прессуем новый. Тоже туговато идет. Возьми трубку. Но стучать по ним нельзя.
Так что будем допрессовывать. Вот, легче пошел. При том, что место помазано литолом. Подшипник весь в смазке. И так туго прессуется. Почему говорил, штопор тяжело вытянуть? Вот какой зазор. Вот отвертка не залазит. И кольцо очень жесткое. Проблемно его вытянуть. Так, ставим ступицу, втягиваем ступицу. Через тот же самый болт стягиваем ступицу. Ступица снизу, сверху гайка и шайбы. Шайбы упираем в центр подшипника. Ступица у нас заходит. По сайлентблокам. Такой там рычаг. Вот эта часть и вот это стоит глубоко в подрамнику. Почему я в прошлый раз прозевал? Глянул, вроде целый. Монтировкой полазил, вроде ничего. А машина сильно тяжелая. Задний подорван, он не стучал. Стучал передний. Передний тут оборванный круг. Сейчас будем его вытаскивать отсюда. И вот эта втулка железная центральная доставала до наружной обоймы, потому что оно аж клацало. Я поменял шаровую, прокатился. Все равно он видно, что оно светится. И все равно какой-то звук остался. Такие щелчки непонятные, как будто на колодках скобы выработанные сильно. А вот шаровая. Шаровая прыгала где-то на сантиметр. Вон видно, что она вся ржава. Ну, шаровая разбита. Я-то поменял две шаровых и не нашел сайлентблоки. Потом проехался, клацая, все равно загнал машину, облазил, минут 20 я искал, что ж оно клацает. Ну, оказалось сайлентблоки рычага. Передний сайлентблок новый. Тут ставится он в любом положении. Его просто запрессовали и все. По заднему. Задний у нас плавающий. Вот есть точечки, но меток заводских нету. Маркером сделал метки по заводским, как стоит заводской. И тут сделал такие же метки, вот точки. И также будем прессовать новый. Вырубаем задний. Задний прогнали зубильцем через молоток. Он уже должен был прослабиться. И сейчас ставим какую-то наставочку. Что-то типа вот такого. И стучим сверху. Он должен у нас выпасть. Выскочил сайлентблок. Главное знать, как его вытаскивать. Прессуем новый. Сейчас мажем место литолом, то что натяг тут сумасшедший. И будем прессовать в тисках. Не хотел он направляться. Ну вот его направил. И теперь вдавливаем. Вот полоса. И на сайлентблоке полоса. Она почти затерлась, ее не видно через камеру. И просто мы его втягиваем. Передний сайлентблок, который я прозевал. Втулка вообще оборвана. А тут еще одна металлическая втулка понад ней. И, ну, я так понимаю, уже вот эта втулка стучала в ту втулку, потому что именно был какой-то щелчок, клац. Все, вышло. Вот где она стучала. Она пробивала до второй втулки. Сейчас будем вырубывать этот сайлентблок. Тем же зубильцем прогоняем полностью по сайлентблоку. Вот так это выглядит. Пока он не тронется снизу, значит он уже прослаб. Хотя сверху он появилась трещинка. Скоро он выпадет. Выпал и передний сайлентблок. Времени заняло буквально, ну, не знаю, 3-4 минуты. А пресс самого выдавить вот тут очень проблемно. Стенка тонкая. Проблемно подобрать втулку, чтобы его выдавить. А с этой стороны некуда упереть. Часть неровная. Так что их лучше вырубывать. Каждому свое. Может, кто выдавливает. Вот так вдавливаем. Помазали литольчиком. Там металл по металлу, чтобы не писали, что литол резину разъедает. Вот потихоньку она залазит. Кулак готовый. Рычаг тоже готовый. Кулак мы пока не стали. Когда нет кулака, проще попадать в рычаг. А что не увидел в сайлентблоке? Он одно место. Вон, можно хорошо посмотреть.
Вот второе место. Все закрыто со всех сторон. Ни монтировка, ничем не долезть. Подергал, вроде не ходит. Ничего, кто-нибудь напишет в комментариях. Косяк, прозевал. Может еще что лучше. Так, болты мы уже все помазали. Все ставим на свое место. Сначала попадаем в задний болт. Вот так вставляем. Что не стоит кулак, потому что уже оно все у нас мешало. Сейчас попадаем в задний болт, а потом рычаг встает на свое место и попадаем в передний. Так намного проще. Закончили с Hyundai. Вроде все хорошо, проехался, гул меньше стал, у него там еще коробка что-то гудит, будет гнать на Днепропетровск, буду вскрывать. Стук ушел, так что все хорошо. Ну вот, смотрите, все мы люди, все можем ошибаться или не досматривать. Шарова увидел, что стучит, думал она. Но она тоже стучала сильно, но стук все равно остался. То есть стучал еще сайлентблок. Так что надо или внимательнее смотреть, или я не знаю, ну как-то прозевал, бывает такое. Так что пишите в комментариях, что не досмотрел и все тому подобное. Так что всем пока, здоровья. Главное сейчас здоровье с этим коронавирусом. Главное, чтобы никто не болел. Все, счастливо.